하나님 이 자리에 오직 성령의 충만함으로 함께해 주옵소서. Господь, будь на этом месте только силой Святого Духа. 예수 그리스도의 언약을 붙잡는 귀한 날이 되게 하옵소서. Пусть это будет драгоценное время, когда мы будем держаться прочно завета Иисуса Христа. 우리 성도님들의 마음속에 하나님의 말씀이 깊이 이해되어지는 은혜를 허락해 주옵소서. Дай благодать, чтобы мы все понимали Слово Божие. 오늘 하나님께 예물 올려드렸습니다. Мы приносим Тебе приношение. 하늘에 넘치는 복으로 채워 주옵소서. Благослови всяким небесным благословением. 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 우리 에스겔서 36장 Иезекииля 36 глава, 26절에서 38절 같이 с 보시겠습니다. 26 по 38 стих. Иезекииль 36 глава, с 26 по 38 стих. 844. 36장 26절에서 38절 우리 한 목소리로 함께 Все 읽겠습니다. вместе прочитаем. «И дам вам 또 сердце 새 영을 новое, 너희 и дух 속에 новый 두고 дам 새 вам, и 마음을 возьму из 너희에게 плоти 주되 너희 ваше 육신에서 сердце 굳은 каменное, 마음을 и 제거하고 дам 부드러운 на нем 마음을 줄 сердце 것이며 плотяное. 또 내 Вложу 영을 внутрь 너희 вас 속에 дух мой, 두어 и 너희로 сделаю то, 내 что вы 율례를 행하게 будете 하리니 너희가 내 ходить 규례를 и 지켜 행할지라 в 내가 너희 заповедях 조상들에게 준 и 땅에서 уставы мои будете 너희가 соблюдать и 거주하면서 выполнять. 내 И будете 백성이 жить на 되고 земле, которую 나는 я 너희 дал отцам 하나님이 вашим, и 되리라. будет 내가 здесь моим 너희를 народом, 모든 и я буду 더러운 вашим 데에서 Богом. И 구원하고 освобожу 곡식이 вас от 풍성하게 всех 하여 нечистот 기근이 ваших, 너희에게 и 닥치지 아니하게 할 것이며 призову хлеб 또 и 나무의 умножу, и 열매와 дам 밭의 вам 수산을 терпеть голода. 풍성하게 하여 너희가 И 다시는 умножу 기근의 плоды 육을 на 여러 деревах, 나라에게 в 당하지 произведениях 아니하게 полей, чтобы 하리니 впредь 그때 не 너희가 терпеть 너희 악한 вам 길과 너희 поношения 좋지 от 못한 народов 행위를 из-за 기억하고 голода. Тогда 너희 모든 вспомните о 죄악과 злых 가증한 путях 일로 ваших и 말미암아 недобрых 스스로 делах 믿게 ваших, 버리라. и почувствуйте 주 여호와의 отвращение к 말씀이니라. самим 내가 себе 이렇게 за 행하면 беззаконие ваше 너희를 и за 위함이 아닌 мерзости 줄을 вашей. 너희가 Не 알리라. ради вас я 이스라엘 сделаю это, 족속아 говорит 너희 Господь 행위로 Бог. Да 말미암아 будет вам 부끄러워하고 известно, 한탄할지어다. краснейте и стыдитесь 주 путей 여호와께서 ваших, 이같이 дом 말씀하셨느니라. Израилев. 내가 너희를 Так 모든 говорит Господь 죄악에서 Бог, в тот 정결하게 하는 день, 날에 когда очищу вас 성읍들에 от всех 사람이 беззаконий 거주하게 ваших, 하며 и населю 황폐한 것이 города, 건축되게 и 할 и 것인즉 обстроены будут 전에는 развалины, 지나가는 и 자의 눈에 황폐하게 보이던 그 опустошенная 황폐한 земля 땅이 будет 장차 경작이 возделываемая, 될지라. бывшей 사람이 이르기를 пустыню 이 в 땅이 глазах 황폐하더니 всякого 이제는 에덴 동산같이 мимоходящего. 되었고 Тогда скажут, 황량하고 это 적막하고 무너진 опустелая земля 성읍들에 сделалась, как сад 성벽과 Эдемский, 주님이 있다 и все 하리니 развалившиеся 너희 и 사방에 남은 이방 опустелые 사람이 и 나 разоренные 여호와가 города 무너진 것을 укреплены 건축하며 и 황폐한 자리에 населены, 심은 줄을 и 알리라. узнают народы, 나 여호와가 которые 말하였으니 останутся вокруг 이루리라. вас, что я 주 Господь, 여호와께서 вновь 이같이 созидаю 말씀하셨느니라. разрушенное, 그래도 이스라엘 족속이 이같이 засаждаю 자기들에게 опустелое. Я 이루어주기를 Господь 내게 сказал, 구하여야 и 할지라. я 내가 그들의 сделал. 수를 양떼같이 아멘. 많아지게 하되 Как много бывает 제사드릴 жертвенных овец в 양떼 곧 Иерусалиме во время 예루살렘이 정한 праздников его, 절기의 양 как полны 무리같이 будут 황폐한 людьми 성읍을 사람의 때로 опустелые города, и 채우리라. узнают, что 그러한즉 я 그들이 나를 Господь. 여호와인 줄 알리라 하셨느니라. Аминь. 아멘. 이 땅에 고통이 끊이지 않는 이유가 무엇이겠습니까? В чем причина того, что страдания не заканчиваются на этой земле? 많은 사람들이 고통 가운데 살아갑니다. Сегодня многие люди живут среди страданий. 고통의 종류가 다를 뿐이죠. Просто есть различные виды страдания. 어떤 사람은 육신의 고통, У кого-то страдания плотские, 어떤 사람은 마음과 생각의 고통, у кого-то страдания душевные, 어떤 사람은 삶의 고통, у кого-то страдания жизненные. 여러 가지 모양의 고통 속에서 사람들은 То есть 살아갑니다. сегодня люди живут, имея различные страдания. 여기서 우리가 늘 이해해야 될 것은 사람이 영적 존재라는 것입니다. Мы всегда должны понимать, что человек есть духовное творение. 그래서 사람에게는 하나님이 함께 하시는 축복이 늘 필요하다는 И 것입니다. поэтому человеку нужно всегда благословение, что Бог вместе с человеком. 그런데 안타깝게도 모든 사람들이 하나님을 상실했습니다. Но сегодня, как, к сожалению, люди потеряли эту связь с Богом. 어떤 문제로 말미암아 하나님을 То 잃어버렸습니까? есть из-за какой проблемы разрушена была эта связь с Богом? 바로 창세기 3장 1절에서 6절에 있는 Эти 말씀입니다. события Бытия, 3 глава, с 1 по 6 стих. 사단에게 속아버렸어요. Человек был обманут сатаной, 그래서 하나님이 먹지 말란 선악과를 따먹는 원죄를 범했습니다. и поэтому съели запретный плод и согрешили. То есть это был первый рожденный грех. 그 결과로 하나님을 잃어버린 Из-за 것입니다. этого первородного греха человек потерял связь с Богом.
하나님을 잃어버리다 보니 하나님 안에 있는 참된 축복을 잃어버리게 된 И 겁니다. так как потерял человек связь с Богом, он потерял истинное благословение, которое есть внутри Бога. 분명히 돈이 전부는 아닌 게 확실합니다. Я уверен в том, что деньги это не является всем для человека. 근데 사람들은 돈과 성공 안에 인생의 행복이 있다라고 착각합니다. Но сегодня люди заблуждаются, думают, что жизнь в том, что надо иметь успех и финансовое благословение. 돈과 성공 속에 편리함이 있는 것은 맞습니다. Конечно, если человек успешен и богат, его жизнь становится очень не успешной, а удобной. 근데 편리하게 사는 게 곧 행복은 아니거든요. Но удобство и счастье это разные вещи. 하나님이 주시는 참된 축복은 잃어버린 채 그저 육신의 축복을 따라가는 인생이 돼버리고 만 거죠. Человек потерял духовное благословение и сегодня идет только за плотским благословением. 그래서 요한 3서 1장 1절에서 3절에 이렇게 말씀하십니다. 1 Иоанна 1 глава с 1 по 3 стих говорится. 네 영혼이 잘됨처럼 네가 범사에 잘되고 강건하길 바란다. 1 Иоанна 1.3 говорится, чтобы ты здравствовал и преуспевал во всем, как преуспевает душа твоя. 영적 존재인 우리가 하나님과 함께하는 축복을 누릴 때 그 속에 인생의 모든 축복이 있다는 겁니다. Если мы, как духовное творение, будем иметь благословение с Богом, то внутри этого благословения все благословения. 이 참된 축복을 잃어버리니 고통이 따를 수밖에요. Но человек потерял истинное благословение и вынужден сегодня жить в страданиях. 또한 세 번째로 하나님 주신 사명을 잃어버렸기 때문입니다. И человек также живет сегодня в страданиях, потому что потерял миссию, данную Богом. 하나님은요, 이스라엘을 늘 축복하셨어요. Господь всегда благословлял Израиль. 이스라엘은 가진 것도 없고 힘도 없는데 주변에 있는 많은 강대국들을 막 정복하고 다녔습니다. Израильский народ не имел силы, и у него не было какого-то финансового благосостояния, но они завоевывали близлежащие народы. 이스라엘이 지나가니까 여리고가 무너져 버렸어요. Израильский народ шел и разрушил стену Ерихонскую. 이스라엘이 들어가니까 가나안의 7 족속들이 다 정복당했어요. Израильский народ пошел в землю ханаанскую и покорил 7 народов, которые там жили. 하나님이 그 응답을 왜 주셨는지 Вы 아십니까? знаете, почему же Бог давал ответ этому израильскому народу? 하나님이 참 하나님임을 이스라엘을 통해서 보여주신 것입니다. Потому что Бог показал, что Он есть живой Бог через израильский народ. 아니, 이스라엘이 여리고를 정복할 당시에 이런 일이 있었어요. Когда Израиль завоевывал стену Ерихонскую, 정탐꾼 몇 명이 여리고성에 들어갔거든요. то есть вот туда пошли высмотреть эту землю 12 соглядатаев, шпионов, нашими словами. 근데 여리고성에 살던 라합이라는 여자가 이 정탐꾼들을 숨겨줍니다. И вот по пути, значит, там была женщина Раав, она спрятала этих шпионов от врагов. 그때 라합이 이런 말을 해요. И Раав тогда говорит им: 여호와 하나님이 하신 일들을 우리가 다 들었다. мы все видели и слышали, что сделал Господь Бог. 애굽을 무너뜨리고 Разрушил плен Египта, 홍해를 가르시고 развел воды Черного моря. 우리 그 이야기들 다 들어가지고 다 하나님을 두려워하고 있다. 이렇게 말합니다. Все наши народы слышали это, и все боятся вашего Бога. 그래서 라합은 뭘 알고 있었냐면 하나님이 이 여리고 성도 정복할 걸 이미 알고 있었어요. И Рахав, она также знала, что израильский народ завоюет вот этот Ерихон. 그래서 이스라엘의 정탐꾼들을 숨겨준 겁니다. Поэтому она спрятала вот этих израильских шпионов. 여리고성을 차지할 때 나 살려달라고. Почему? Потому что когда вы придете и завоюете эту землю, не забудьте про меня. 나중에 이 라합이 예수님의 족보 속에 들어갑니다. И потом об этой Рахав описывается в родословии Иисуса Христа. 그러니까 하나님은 이스라엘에게 하나님을 드러내는 사명을 주셨는데 이 이스라엘이 하나님을 잃어버린 거예요. То есть Господь Бог дал израильскому народу миссию, чтобы они показали всему миру, что Бог живой. Но израильтяне потеряли эту миссию. 즉 영적 존재인 사람이 하나님과 하나님의 참 축복과 하나님의 참 사명을 잃어버리고 나니 고통 가운데 빠질 수밖에 없는 거죠. Человек есть духовное творение, он потерял духовное благословение, потерял миссию, потерял призвание и вынужден жить в страданиях. 근데 사람들은
이렇게 고통 가운데 있다 보니까 어떻게든 이 문제를 해결하고 싶을 거 아닙니까? Но человеку свойственно решение проблем, то есть человек хочет выпутаться из этих страданий. Как вы думаете, если человек больной раком выпьет таблетки от гриппа, разве это вылечит его от рака? 아니요. 암 환자는요, 그 암에 맞는 약을 먹어야 돼요. То есть, соответственно, если у человека рак, он должен принимать лечение согласно этой болезни. 우리에게 와 있는 문제는 영이신 하나님을 잃어버린 문제인데 세상 사람들은 그 문제를 몰라요. То есть проблема в том, что человек потерял связь с Богом как духовное творение, но люди в миру этого не знают. 그러니까 자꾸만 잘못된 답을 찾아가는 И 겁니다. поэтому ищут неправильные решения и находят неверные ответы. 지금 우리 교회 다니는 어떤 성도님이 자기 이야기를 해주시더라고요, 예전에. Один верующий, который входит в нашу церковь, или верующая, сказал, 자기가 결혼을 딱 했는데 женился, 어떤 지인이 자기한테 그런 얘기를 한 거예요. 빨리 가서 점쳐보라는 거예요, и один 자기한테. человек говорит, тебе надо быстрее пойти к ворожею, гадателю. 자기 사주를 보니까 빨리 가서 점쳐가지고 굿 안 하면 남편 죽는다 이렇게 이야기를 한 거예요, А 누가. эта женщина, девушка, она вышла замуж, и человек, который ей сказал, говорит, если ты не пойдешь к гадалке и не погадаешь, твой муж умрет. 그래서 무당을 찾아가는데 무당이 진짜 굿 안 하면 남편 죽는다 이렇게 이야기를 한 거예요. И вот эта, значит, девушка пошла к гадалке, и гадалка погадала и действительно сказала, если ты сейчас не сделаешь приношение, да, гадалкам, тогда твой муж умрет. 자기 남편 죽으면 안 되니까 굿을 한 겁니다, 이 여자가. То есть она не хотела, чтобы муж ее умер, и гадала. 그게 시작이었대요. И вот это стало начало. 그리고 나서 30년 넘는 세월을 무당을 찾아가고 맨날 굿하고 점치고 부적 갖다 붙이고 이걸 한 거예요. И вы знаете, на протяжении 30 лет она ходила к гадалкам, она вешала различные амулеты, она все время приносила им какие-то приношения. 그런데 여기 한번 찾아가서 뭐 굿도 하고 부적도 쓰고 하려면 돈이 많이 들거든요. Но для того, чтобы пойти к гадалке и сделать вот этот обряд, нужно большая сумма денег нужна. 처음에는 감당할 만 했는데 시간이 갈수록 이게 감당이 안 되는 거예요. То есть все началось с маленькой суммы, проходило время, и сумма увеличивалась. 그래가지고 빚을 내서 굿을 하기 시작한 거예요. 아주. То есть и дошло до того, что она уже стала занимать крупную сумму денег для того, чтобы гадать. 지금 빚더미에 앉아있다 그러시더라고요. И говорит, сейчас она сидит на долгах. 그러다가 어떤 장로님을 만나서 복음 듣고 나니까 아 이게 다 사단의 역사였구나 그걸 깨달은 거예요. Но однажды встретила пресвитера церкви, который знает благую весть, и услышала ее и поняла, что все это из происки сатаны. 이 하나님을 잃어버린 게 문제인데 내가 헛된 짓 하고 있었구나 이걸 깨달으신 거예요. То есть она поняла, вся проблема в том, что потеряла связь с Богом и занималась совершенно ненужным делом. 그 장로님한테 물어본 거죠. И спросила у пресвитера. 그럼 내가 하나님을 잃어버린 게 문제면 어떻게 이 문제 해결해야 됩니까? И тогда спросила, если я потеряла связь с Богом, это проблема, тогда как решить эту проблему? 하나님 어떻게 만날 수 있습니까? Как можно встретиться с Богом? 그럴 때 예수 그리스도라는 복음을 이 장로님이 전달해 И 주신 거죠. тогда вот пресвитер, он сказал об Иисусе Христе, которая есть благая весть. 그래서 이분이 예수 영접하시고 지금 교회 잘 다니고 계십니다. И после этого она приняла в сердце Христа и посещает нашу церковь. 세상은 이 땅에 와 있는 영적 문제가 뭔지를 이해하지 못합니다. То есть сегодня люди в миру не знают о существовании духовной проблемы, 사단이 뭔지 죄가 뭔지 하나님을 잃어버린 게 뭔지 알지 못합니다. не знают о том, что есть грех, кто есть сатана, что есть связь потери с Богом. 그러니까 자꾸만 잘못된 답을 찾는 거죠. И поэтому ищут неправильные ответы. 내가 노력을 하고 열심을 내고 최선을 다하면 되는 줄로 압니다. Люди сегодня решают такие проблемы человеческим способом. Усилие, усердие. 세상 사람들이 열심히 살지 않아서 고통이 온 게 아닙니다, 여러분. То есть в миру существуют проблемы не потому, что человек не живет, скажем, усердной жизнью. 저희 아버지, 어머니 참 열심히 사셨어요. Мои родители, они вообще всю жизнь работали, были работягами. 저도 어렸을 때 늘 새벽에 일어났어요. И когда я тоже был маленьким, все время вставал на рассвете. 마르크만 할 때. Когда был в возрасте Марка. 저 배추 뽑고 무 뽑고 했습니다. У нас было поле, мы занимались земледелием, выходил на поле, там полол капусту, морковку и так далее.
자고 있으면 아버지가 깨워요. 발로 푹 차. 야, 일어나. 이러면서. Если я вдруг спал, папа придет, меня вот так ногой пнет и говорит, вставай, вставай. 일하러 가자. 이래가지고 저 깨우시는 거예요. 푹푹. Да. Ну, то есть говорил, время работать. И вот так пинал меня ногой, да, и будил на работу. 그러면 눈 비비고 나가가지고 배추 뽑고 못 뽑는 거예요. И представляете, вот так тер глаза, пошел на поле и полол вот эту капусту. 그렇게 아버지, 어머니 열심히 사셨거든요. То есть, понимаете, родители, они жили вот такой усердной жизнью. 고통이 끊이질 않아. Но, несмотря на это, страдания не заканчивались. 열심히 안 살아서 고통이 안 끝나는 게 아닙니다. То есть, я хочу сказать о том, что причина страданий не в том, что человек, он ленивый, 하나님을 잃어버렸다니까요. а в том, что потерял связь с Богом. 열심히 사는 것도 중요하지만 하나님 만나야 됩니다. Конечно, нужно быть прилежным человеком, но самое главное, надо встретиться с Богом. 우리가 영적 존재 아니라면 상관없어요. Если бы мы не были бы духовным творением, тогда нам этого и не нужно было бы. 영적 존재 아니라면 하나님 안 만나도 돼. Если бы мы не были духовным творением, нам и Бог бы не нужен был. 하지만 우리 영적 존재이기 때문에 돈 버는 것도 중요하지만 하나님 알아야 됩니다. Но мы есть духовное творение, конечно, важно зарабатывание денег, но еще важнее знание и встреча с Богом. 어떤 사람은요, 막 고행을 쌓아요. 여기 1번에 보시면 나와 있습니다. 고행. 네. 네, 1번. Кто-то, значит, занимается, знаете, как сказать, ко행 뭐예요? 이거 자기 몸을 막 아프게 힘들게 하는 거. 예를 들어서 계단을 무릎으로 올라간다든지. Вот это, как называется по-русски, человек, который сам себя истязает. Есть же это слово? 그 우리나라의 어떤 스님은 일평생을 누워서 자지 않고 앉아서 주무셨어요. Это их же называют не меланхолики, а вот... Ну, в общем, это есть люди, которые истязают сами свое тело. То есть есть такой монах, который всю жизнь спит не лежа. 그러니까 편한 Да, 삶을 аскет. 포기하는 거예요. 편한 삶을 포기하는 거. 네. Это те люди, которые отреклись от, скажем так, 여러분들 удобной жизни. 밥 먹을 때 고기도 먹고 해야 되잖아요. 맛있는 것도 먹어야 되잖아요. Мазохист. Нет, мазохист, да. 네. Вы же когда кушаете, вам же нужно и мясо кушать, и овощи, и фрукты. 막 잘 때 이렇게 푹신푹신한 침대에서 주무셔야 되잖아. А когда вы спите, спите же на удобной кровати, да? 근데 어떤 사람은 일평생을 앉아서 자요, 그냥. А есть люди, которые всю жизнь спят сидя. 고기 이런 거 안 먹어. Вегетарианцы мясо не употребляют. 그냥 생쌀만 먹으면서 사는 사람도 있어요. То есть есть люди вообще, которые едят только сырую пищу. 뭔가 그렇게 자기가 그 뭐죠? 돌을 닦아야지만 된다라고 생각하는 사람들이 있다는 거예요. То есть это тип людей, которые хотят заработать благословение вот такими своими поступками, истязая свое тело, организм. 그래야 뭔가 마음속에 있는 걱정, 근심들을 떨쳐낼 수 있다고 생각하는 거예요. И думают, что вот этим можно избавиться от забот, проблем, переживаний. 그러니까 마음이 막 갈급하고 힘든데 내가 고행을 쌓음으로 그것들을 이겨내고 싶은 거죠. То есть это желание человека, у которого есть такие проблемы, да, скажем, духовные, душевные, вот своим истязанием он хочет избавиться от этих проблем. 인생의 고통은 하나님 잃어버린 거기 때문에 하나님 만나면 되는데 헛짓거리 하고 있는 거죠, 지금. И вся причина в том, что человек потерял связь с Богом, нужно с Ним встретиться, а люди сегодня занимаются, скажем так, неправильными делами, поступками, неверными поступками. 또 어떤 사람은 착하게 살면 되는 줄로 여깁니다. Есть люди, которые думают, что вот эти проблемы можно побороть добрыми делами. 여러분, 세상이 고통으로 가득한 건 착한 사람이 없어서가 아닙니다. 없어서기 때문이 아닙니다. Вы знаете, сегодня мир наполнен проблемами не потому, что нету добрых людей. 세상에 착한 사람 얼마나 많습니까? Сколько в мире много людей хороших и добрых. 착한 사람이 없어서 고통이 오는 게 아니라니까요. Но я хочу сказать, проблема этого мира не в том, что нету людей добрых и хороших. 또 어떤 사람들은 막 우상을 섬기고 종교를 갖기도 합니다. Многие люди для решения проблем занимаются идолослужением, прибегают к различным религиям. 열심히 섬기고 열심히 기도도 하고 열심히 막 뭡니까 돈도 드리고 헌금도 하고 합니다. Отдают туда все свое усердие, прилагают силы молитвы, приносят приношения.
우리가 무엇인가를 열심히 믿는 게 중요한 게 아니라 하나님을 만나야 된다니까요. То есть нам не важно, что мы во что-то верим, а самое главное, мы должны встретиться с Богом. 문제가 무엇인지 모르니까 답도 제대로 찾을 수가 없는 То есть 겁니다. так как человек не знает, в чем есть истинная проблема, он также не может найти и правильный ответ. 그래서 오늘 읽은 성경 본문에 보면 26절에 내가 새 영을 부어주겠다 이렇게 말씀하세요. Сегодня Иезекииля 36:26 говорится: «И дам вам сердце новое, и дух новый дам вам». 그 이 새 영이 무엇을 의미하겠습니까? О чем это говорится про новый дух? 그게 바로 예수 그리스도를 의미하는 것입니다. Это есть олицетворение Иисуса Христа. 아까 그 아주머니가 예수를 통하여서 하나님을 만나게 된 것처럼 То есть подобно тому, как вот эта девушка, которая вышла замуж и встретилась с Богом, со Христом через веру в Иисуса. 그래서 26절에 새 영을 부어주셔서 너희의 굳은 마음을 부드럽게 하겠다 И 말씀하세요. дальше говорится: «И возьму из плоти ваше сердце каменное». Ай! 아이고, Сердце каменное. 이게 고정. 감사합니다. 감사합니다. «И возьму сердце каменное, и дам вам сердце плотяное». 사단이 그 마음과 생각과 삶을 완전히 사로잡았거든요. То есть сатана, он полностью овладел жизнью человека. 이 사단의 권세로부터 우리를 완전히 구원하시겠다는 겁니다. И это говорится о том, что Иисус спасет нас от рук сатаны. 27절에 보니까 내 계명을 지켜 행하게 하리라 말씀하십니다. «Вложу внутрь вас дух мой». 우리를 죄와 저주로부터 완전히 구원하시겠다는 겁니다. Это говорится о том, что Господь спасет нас совершенно от проклятия. 하나님의 말씀을 그러니까. 하나님의 말씀을 지켜 행함으로 거룩하고 성결한 주의 백성 되게 하겠다는 거죠. И сделает то, что вы будете ходить в заповедях моих, и уставы мои будете соблюдать. То есть мы становимся святым народом Божьим. 또 28절엔 이렇게 말씀하십니다. 28 стихе говорится: 너희가 내 백성이 되고 나는 너희의 하나님이 되리라. «И будете жить на земле, которую я дал отцам вашим, и будете моим народом, и я буду вашим Богом». 다 하나님을 떠나버렸는데 이제는 하나님이 만나 주시겠다는 겁니다. То есть человек оставил Бога, но теперь встретится с Богом. 그러니까 그리스도께서 이 땅에 오셔서 왕으로서 사단을 이기시고 제사장으로서 죄악을 이기시고 선지자로서 하나님 만나는 길을 열어주시는 거죠. Иисус пришел на эту землю, и как царь царей разрушил дела сатаны, как первосвященник взял на себя грехи мира и открыл путь ко встрече с Богом, как истинный пророк. 그래서 우리는 예수 그리스도의 언약을 날마다 붙잡아야 되는 Поэтому 것입니다. нам каждый день нужно держаться завета того, что Иисус есть Христос. 근데 성경을 자세히 보니까 Если посмотреть внимательно Библию, 이스라엘이 늘 이렇게 고통당하는 데 이유가 있었어요. то есть причина, почему израильский народ жил в таких страданиях. 하나님은 항상 이스라엘을 사랑하셔가지고 늘 보호하시고 인도하셨는데 이스라엘 백성들은 그 하나님을 자꾸만 잃어버리는 거예요. Господь любил израильский народ, любит, и ведет их, защищает, а этот израильский народ все время теряет связь с Богом, другими словами, отходит от Бога, 하나님의 말씀을 잊어버리고 забывает Слово Божие, 하나님께 예배하는 게 아니라 우상에게 우상을 то 섬기고 есть занимаются идолослужением вместо того, чтобы заниматься поклонением Богу. 그러니까 이 하나님의 말씀을 잃어버리고 우상 숭배한 결과는 무엇이겠습니까? И каков результат этого? 자꾸만 노예되고 속국되고 포로되어지는 거죠. Израильский народ в результате становится рабом, их пленили, они были завоеваны другими народами. 그럼에도 불구하고 하나님은 이스라엘을 끝까지 회복시키십니다. Но несмотря на это, Господь до конца ведет израильский народ и дает им восстановление. 그 이유가 А в 무엇이겠습니까? чем причина? 첫 번째는 하나님의 사랑입니다. Первое – это любовь Божья. 이스라엘을 끝까지 사랑하시는 То 거예요. есть Господь до конца любит израильский народ. 우리는 막 연약해가지고 하나님을 배신하고 하나님을 떠나고 늘 이러는데 Мы такие слабые и немощные, отходим от Бога, предаем Бога, уходим в этот мир. Но 하나님은 끝까지 우리를 기다리시고 사랑하시는 겁니다. Господь долготерпелив, и Он любит нас. 여러분 성경에 보면 탕자의 비유라고 있죠. А в Библии же есть о двух братьях. 둘째 아들이 아버지 내 재산 나에게 주실 유산 다 주십시오. Когда второй сын младший, он сказал: дай мне все наследство, которое я должен получить.
아버지랑 같이 살기 싫어. 나 그 돈 가지고 나가서 혼자 살래. 이래가지고 나가버립니다. И я не хочу жить с тобой, я возьму это богатство и отделюсь от тебя. 그래서 뭐 부어라 마셔라 인생은 즐기는 거야. 허랑방탕하게 살았죠. Да, и жил хаотичной жизнью. Выпивал, гулял, блудил. Да, нет, два брата, которые... Да. 시간 얼마 지나지도 않았는데 돈 다 써버린 거예요. Прошло некоторое время. Это о блудном сыне. 이제 고민하는 거죠. 나 어떻게 해야 되지 이제? Прошло время, у этого сына не осталось денег, и он стал думать, что же делать теперь. 그래서 아버지한테 돌아가서 나 노예로라도 써주세요라고 해야 되겠다. И этот блудный сын, он думал, вернусь к отцу и скажу, возьми меня хотя бы как рабом в дом твой. 그래가지고 집으로 돌아가는데 저 언덕배기에 누가 서 있어. И вот он идет, этот блудный сын, по дороге домой, а кто-то там уже стоит, встречает его. 자세히 보니까 아버지야. Посмотрел, а это, оказывается, его отец. 아버지가 나를 보자마자 막 달려오시는 거예요. Представляете, вот как только отец увидел этого блудного сына, он бежит к нему. 끌어안고 입을 맞추고 손에다가 금가락지를 끼워주시는 거죠. Одел на него драгоценную одежду, одел на него там золотое кольцо, обнял его, плакал. 아들이 말합니다. 아버지 오늘부터 나는 아버지 노예입니다. А сын говорит, да, ты знаешь, отец, вот с сегодняшнего дня я твой раб. 네가 왜 노예냐? 내 아들이지. А отец говорит, почему ты говоришь, что ты раб? Ты мой сын. 우리는요 늘 연약해서 하나님 떠나갑니다. Мы такие слабые, немощные, уходим от Бога. 말씀 이런 거 몰라. Не знаем, зачем нам это Слово Божие? 뭐 예배보다 Где это служение? 놀러 가는 게 더 좋고. Лучше поехать, погулять. 하지만 하나님은 끝까지 우리를 기다리십니다. Но знаете, Бог, Он долготерпеливый, Он до конца ждет нас. 우리 하나님 사랑하시니까. Почему? Потому что Бог есть любовь. 하나님의 말씀을 불신앙하고 불순종해서 하나님 떠나버렸거든요. Человек потерял связь с Богом из-за неверия, непослушания. 하나님 대신에 귀신 섬기고 우상 섬기며 살아왔거든요. Вместо того, чтобы поклоняться Богу, поклонялись идолам, поклонялись бесам. 그런데도 하나님은 끝까지 우리 사랑하시는 Но, 겁니다. несмотря на это, Бог до конца любит нас. 그래서 자기 아들을 이 땅에 보내신 거 아닙니까? Именно поэтому послал на эту землю Сына Своего. 십자가에 죽기까지 내버려 두신 거 아닙니까? Для того, чтобы Иисус был распят на кресте. 예수님이 십자가에 돌아가시기 전에 겟세마네 동산에서 기도하셨어요. До того, как Иисус был распят на кресте, Он молился в Гефсиманском саду. Это была Его последняя молитва. 하나님 할 수만 있다면 이 잔을 내게서 옮겨주세요. 기도합니다. Иисус молился и говорил, Господь, если возможно, доминует меня сия чаша. 저와 여러분을 위해서 십자가에 달려 돌아가셔야 되는데 그 고통이 얼마나 크겠냐고요. Представляете, Иисус пришел на эту землю, чтобы умереть на кресте за нас с вами. Какое же это большое страдание. 그러니까 할 수만 있다면 이 잔을 내게서 옮겨달라 이렇게 기도하십니다. 예수님. То есть даже Иисус, несмотря на то, что Он Бог, Он молился и говорил, Господь, да, если возможно, доминует меня сия чаша. 근데 하나님이 안 들으셨어요. Но Господь не сделал этого. 왜요? 예수가 죽어야 우리가 사니까. Почему? Потому что нужно было, чтобы Иисус был распят, и этим мы получили спасение. 그렇게 아들을 버리신 겁니다. А? Не слышно? И это... То есть Иисус должен был быть распятым на кресте. 예수님이 십자가에서 죽으실 때 마지막으로 뭐라 그랬는지 아십니까? И знаете, какие были последние слова Иисуса? 아버지여 어찌하여 나를 버리십니까? 이렇게 말했다니까요. Иисус сказал, Господи, на что Ты меня оставил? 진짜 버림받은 거예요, 예수님. Реально, Бог оставил Иисуса. 저와 여러분들을 살리려니까 자기 아들을 죽인 겁니다, 하나님. Для того, чтобы дать нам спасение, Бог, можно сказать, принес жертву Сына Своего. 우리는 하나님을 배신하고 하나님을 떠나고 우상 섬기고 귀신 섬기는 인생이었는데 하나님은 그런 우리를 끝까지 사랑하신 거죠. Мы вот, как израильский народ, отошли от Бога, занимались идолослужением, поклонялись бесам, не верили в Бога, но Бог до конца любит нас. 또한 하나님은 자기의 이름을 위하여 우리를 살리셨다 되어 있습니다. И в Библии говорится, что Бог также спас нас ради своего имени. 이스라엘 백성들이 노예되고 속국될 때마다 주변에 있는 나라들이 얼마나 비웃었겠어요.
Каждый раз, как израильский народ был пленен, попадал в рабство, да, каждый раз, как он попадал в иго других народов, сколько же окружающие народы смеялись над Израилем. 야, 저 하나님 믿는다고 하더니 쫄딱 망했네? Смотрели на этот израильский народ и говорили, вот, израильский народ, Богом избранный народ, а находится в рабстве, в плену. 뭐 하나님 믿는다고 그러더니 노예됐네? Верят в Бога, да, а на самом деле рабы другого государства. 하나님은 자기 거룩한 이름을 위하여 이스라엘을 다시 회복시키십니다. То есть для того, чтобы осветить святое имя Бога, Бог дает освобождение Израилю. 오늘 읽은 성경의 본문에 보면 황폐하여서 사막같이 된 땅이 에덴 동산처럼 바뀔 것이다. 하나님 말씀하셨잖아요. В Библии говорится, что та опустелая земля, она снова станет как сад Эдемский. 그래서 세상 사람들로 하여금 역시 하나님 믿는다 하더니 맞네 이렇게 인정하게 만드신다는 거죠. И Бог сделает так, что другие люди, глядя на верующего человека, будут признавать, что он действительно верующий и Бог живой. 그래서 결국은 하나님만이 참 하나님이시구나 이거를 세상에 알게 하시기 위하여 И Господь ради имени Своего, чтобы все народы узнали, что Он и есть Господь Бог, восстанавливает израильский народ. 그래서 우리를 회복시키신다는 겁니다. А израильский народ — это мы сегодня с вами. И Бог нас обязательно восстановит. 여러분들 인생 가운데 문제 올 수 있습니다. Среди нашей жизни есть проблемы. 어려움 올 수 있습니다. Могут прийти трудности. 고통이 올 수도 있습니다. Могут прийти страдания. 하지만 하나님은 여러분들을 끝까지 사랑하십니다. Но Господь до конца любит вас. 자기의 이름을 위하여 하나님이심을 보이시기 위하여 여러분들 회복하십니다. Ради себя и своего имени Бог, Он нас восстановит. 그래서 절대로 흔들리지 마시고 예수가 그리스도라는 그 언약만 붙잡으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы не колебались, а прочно держались завета того, что Иисус есть Христос. 근데 37절에 보니까 이런 말씀이 있어요. В 37 стихе говорится: 이같이 자기들에게 이루어 주기를 내게 구하여야 할지라. Так говорит Господь: вот еще и в том явлю милость мою дому Израилеву, умножу их людьми, как стадо. 하나님은 모든 것을 다 회복하겠다고 약속하셨지만 그 전에 우리에게 그것을 두고 기도하라고 말씀하십니다. Господь даст нам полное восстановление, но чтобы это пришло в нашу жизнь, нам надо молиться. 그래서 하나님은 반드시 여러분들에게 이 말씀 성취의 응답을 주실 것이지만 그것을 두고 하나님 아버지 앞에 기도해야 된다 말씀하십니다. То есть Господь, Он 100% исполнит свое слово, но чтобы совершилось это слово в нашей жизни, нам нужно молиться. 하나님의 말씀을 확신하면서 기도하시기 Мы 바랍니다. должны быть уверены в Слове Божьем и молиться. 세상 사람들은요, 그저 돈 주세요, 건강하게 해주세요, 잘 살게 해주세요 이런 거 기도합니다. Неверующие люди тоже молятся своим идолам, они говорят: дай, значит, богатство, здоровье, успех. 하지만 하나님의 자녀인 우리는 하나님의 언약을 가지고 기도하는 겁니다. Но мы, верующие люди, должны молиться, и в молитве критерием должно быть Слово Божие. 예전에 어떤 성도님 한 분이 저한테 오셔서 상담을 하셨어요. Один верующий человек пришел ко мне, чтобы получить совет. 자기가 20년 가까이 예수님을 믿었는데 기도 제목이 하나밖에 없었대요, 자기는. Говорит: 20 лет верю в Иисуса, и у меня есть только одна молитвенная тема. 온 가족이 예수 믿는 거. То, что чтобы вся семья получила спасение. 20년을 기도했는데 아직 응답이 안 됐대요. То есть, представляете, 20 лет молился, а изменений не было. 근데 이분이 20년을 기도했는데도 응답이 안 왔는데도 20년 동안 가만히 있다가 저를 찾아오신 이유가 있더라고. То есть 20 лет молился человек, и почему же он пришел ко мне через 20 лет? В этом есть причина. 아버지가 편찮으셔서 이제 돌아가실 날이 얼마 안 남았다는 거예요. То есть он говорит: папе уже осталось жить недолго по болезни. 그러면서 이거 어떻게 해야 되냐고 나한테 와서 물어보시는 거 있죠. Пришел и спрашивает: пастор, что же теперь делать? 제가 그때 드린 말씀이 И 있습니다. тогда я сказал ему: 성경은 분명히 주 예수를 믿으라 그러면 너와 내 집이 구원을 얻으리라 말씀하셨습니다. в Библии сказано: веруй в Господа Иисуса Христа, спасешься ты и весь дом твой. 하나님 우리 가족 구원시켜 주세요가 아닙니다. Это не то, что Господь, спаси мою семью.
너와 내 집이 구원 얻으리라 하신 그 말씀 그대로 하나님 성취하옵소서 이렇게 기도하셔야 됩니다. Нужно молиться и говорить: Господь, ведь Ты дал слово, пусть это слово совершится в моей жизни. 왜? 하나님 약속이니까. Почему? Потому что Бог есть завет. 확신을 가지고 기도하시라 그랬죠. То есть я сказал, нужно быть уверенным в Слове Божьем и молиться. 아무리 찾아가서 예수 믿으라고 말해도 끝까지 거부하시던 아버지가 얼마 안 있다가 예수 믿고 돌아가셨어요. То есть вот этот отец 20 лет не верил в Иисуса, но на смертном одре, услышав Слово Божие, уверовал и попал в Царство Небесное. 이상하게 그날따라 들으시더래요. То есть вот уже осталось ему жить недолго. И как ни странно, в тот день он уверовал в Иисуса. 예수 영접해야 된다 그러니까 자기 예수 영접하겠다 그러시더래요. И я сказал: теперь ты хочешь в сердце принять Христа? Он сказал: приму. 그래서 이 딸내미가 막 울면서 같이 기도한 겁니다, 아버지랑. И вот эта вот дочка, она плакала, и они оба приняли Иисуса Христа. 그래서 얼마 있다가 저한테 오셔서 그 얘기 하시더라고요. И прошло это время, некоторые события, и она вот рассказала эту историю. 아버지가 예수 믿고 돌아가셨다고 너무 감사하다고. Да, она говорила: я очень благодарна, что папа уверовал в Иисуса и получил спасение, попал в Царство Небесное. 우리는 그렇게 언약을 확신하며 기도하는 겁니다. То есть мы должны быть уверены в завете Божьем и молиться. 저는요 한 번도 하나님 앞에 돈 달라고 기도해 본 적이 없어요. Вы знаете, я никогда не просила у Бога: Господь, дай денег. 전도의 문이 열리게 해달라고는 기도합니다. Я молился и говорил: Господь, открой двери благой вести. 근데 이유가 있어요. И есть причина. 이방인이 구하는 그 모든 것들 내가 너에게 필요한 것을 다 안다. 하나님 그렇게 말씀하셨거든요. Ведь Господь сказал: к тебе придут все народы, то есть другие нации. И я знаю, в чем ты имеешь нужду. 제가 애가 셋이거든요. Вы знаете, у меня 3 детей. 친구들이 저한테 무모하대요. Мумухада? 무모하다. Муму. 넌 진짜 답이 없다. Чингудыр, Эдель Чингудыри. 예, 제 친구들이 목사인데 애가 셋이라니까 답이 없대 나보고. То есть получается, что у пастыря есть друзья, и они говорят: вот ты очень странный человек, вот глядя на тебя, мы не можем найти ответ. То есть у него 3 детей, а он пастырь. 근데 제 첫째 아이가 그림을 시작했거든요, 미술. Но вот старшая дочка занимается ИЗО, изобразительное искусство. 미술 공부하려면 돈이 어마어마하게 들어갑니다. Вы знаете, чтобы учиться этому, нужно много денег. 그때 친구들한테 또 연락이 왔어요. И опять мои друзья мне звонят и говорят. 애가 셋인데 미술까지 시킨다고 너 감당이 되냐 이러면서 온 거예요. Говорят: вот у тебя 3 детей, а ты еще старше, отдал на изобразительное искусство. Вот вообще ты сможешь это вытянуть в плане финансов? 그래서 저는 대답합니다. 나 감당 못해. И я говорю: нет, не смогу. 근데 하나님이 하셔. Но Господь может. 너희에게 있어야 할 것을 하나님이 안다 하셨거든. Потому что Господь сказал: я знаю, в чем вы имеете нужду. 그래서 저는요 그냥 하나님께 맡기고 네 미술해 이렇게 И 말합니다. вот я доверился все Богу и сказал: иди на ИЗО. 우리는요 걱정할 게 아무것도 없습니다. Нам не о чем переживать. 그저 하나님의 말씀을 확신하고 나아가면 됩니다. Нам нужно только быть уверенным в Слове Божьем и идти. 또한 회개하며 기도하라 말씀하십니다. Также говорится, что мы должны в молитве каяться. 우리가 하나님의 말씀을 불신앙하고 불순종했던 거 회개해야 됩니다. Нам нужно молиться за наше неверие к Богу. 하나님의 말씀대로 살지 못한 거 회개해야 됩니다. Нам нужно молиться, что мы много не живем по Слову Божьему. 하나님의 소원을 잃어버린 거 회개해야 됩니다. Нам нужно молиться, что в нашей жизни потеряно желание Бога. 여러분들의 삶 속에 전도와 선교가 항상 있으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы в вашей жизни критерием было всемирное миссионерство и благовестие. 가장 중요한 건 감사의 기도입니다. Самая важная молитва – это молитва благодарности. 여러분들 인생에 감사할 것 아무도 없어도 우리는 감사해야 됩니다. Даже если в вашей жизни вам не за что благодарить, мы должны благодарить Бога. 우리를 구하시기 위하여 아들을 죽이신 이가 하나님이시라니. Почему? Потому что, чтобы дать нам спасение, у нас есть Бог, который отдал Сына Своего за нас. 저와 여러분들에게 구원 주셨다는 그 한 가지 사실만으로도 우리는 평생 감사할 수 있어야 Мы 됩니다. всю свою жизнь должны благодарить Бога даже только за то, что Он дал нам спасение. 인생의 고통은 하나님을 잃어버린 것에서부터 시작이 됩니다. Все страдания людей начались
с потерей связи с Богом. 그래서 우리는 다른 것보다 하나님을 만나는 것에 집중해야 되는 겁니다. И мы должны быть сконцентрированы на том, чтобы встретиться с Богом. 그 유일한 길 되신 이가 바로 예수 그리스도라는 사실을 И 기억하십시오. мы должны помнить, что единственный путь – это Иисус Христос. 그리고 이제는 확신 속에서 감사하며 기도하는 인생 되시기 Я 바랍니다. желаю, чтобы вы были уверены в завете Божьем и молились. 하나님이 여러분들 인생 가운데 역사하실 줄로 분명히 믿습니다. И я верю в то, что Господь будет действовать и действует в нашей жизни. Аминь. 기도하겠습니다. Помолимся. 사랑의 하나님 은혜 감사합니다. Любящий Бог, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 오직 성령의 충만함으로 우리 인생 가운데 역사하여 주옵소서. Действуй силой Святого Духа в нашей жизни. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 사랑하심과 и бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 내주 인도하심이 общение и водительство Святого Духа, 오직 예수의 언약만을 붙잡고 승리하기를 원하는 모든 성도님들 머리 над 위에 народом Божьим, который желает иметь победу через веру в Иисуса, 그 가정 후대 산업 위에 над нашими семьями, потомками, бизнесом и местами работ, 이제부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘.